Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Камши-Кушара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. В Москве в саду Эрмитаж прошел 5-й фестиваль абхазской культуры «Апсна». В селе Пску подходят к завершению строительные работы, связанные с укреплением здания ГЭС. В Сухуми прошла презентация нового проекта по взаимодействию школьников с использованием очков виртуальной реальности. Мы продолжаем рассказывать о победной наступательной операции абхазской армии 1993 года. На 2 сентября подразделения Восточного фронта расширили контролируемый участок трассы до села Новый Кындов. В зоне обстрела, в том числе посредством автоматического оружия, оказалась также воздушная трасса посадки самолетов Бабушарского аэродрома, через которую осуществлялась переброска живой силы из Грузии. В это время бойцы Западного фронта освободили здания ДОСААФ, морга, республиканской больницы и нейрохирургической больницы. Подразделения абхазской армии со стороны Чадарской железнодорожной платформы начали наступление в направлении нового района через массив Гумиста. Атакующие дошли до высотных домов, но понесли большие потери и ночью вынуждены были вернуться на старые позиции по правой стороне железной дороги. Распоряжением президента Бадры Гунба создана Государственная комиссия по организации похорон видного государственного и политического деятеля, ветерана национально-освободительного движения, кавалера ордена Ахзапша второй степени, лауреата Государственной премии имени Дмитрия Гулия, профессора Абхазского государственного университета, заслуженного деятеля науки Республики Абхазия Станислава Лакоба. Возглавляет комиссию премьер-министр Владимир Делба. Парламент республики выражает глубокие соболезнования родным и близким Станислава Лакоба. Станислав Засимович был выдающейся личностью. С его именем связан большой период борьбы абхазского народа за свою свободу и независимость, государственного строительства Абхазии. Его безвременный уход из жизни – большая потеря для всех. Светлая память о Станиславе Лакоба навсегда останется в сердцах его родных, многочисленных друзей и коллег, говорится в соболезновании. Председатель Высшего совета ВААК Муса Экзеков выразил соболезнования родным и близким Станислава Лакоба в связи с его кончиной. Это редчайший подарок судьбы встретить того, чьи оценки и мнения будут служить для тебя ориентиром в жизни. Кто всегда скажет правду, поможет по-новому увидеть любой вопрос. Для меня таким человеком был Станислав Засимович. Уверен, что и для многих других людей в Абхазии и за ее пределами он был маяком, с которым мы сверяли свой курс жизни, говорится в тексте соболезнования. Супруга Станислава Лакоба находится в реанимации. Как сообщил министр здравоохранения Эдуард Будба, состояние остается стабильно тяжелым. По поручению президента Бадры Гунба при необходимости ее переведут на лечение в медицинское учреждение России. 2 года назад Станислав Лакоба отметил свое 70-летие. Историк, литератор,
общественный политический деятель Абхазии, был полон сил и планов. Активно занимался педагогической деятельностью. Тогда в честь 70-летия Станислава Лакоба в Абиги была организована научная конференция. Предлагаем вашему вниманию репортаж из архива Абхазского телевидения. Историк, филолог, литератор, общественный и политический деятель – все это разные грани одного человека – Станислава Лакоба. Свою научную и политическую деятельность он в одинаковой мере посвятил Абхазии, пером, словом и делом отстаивая интересы абхазского народа и его государственность. Я начинал как историк, как археолог. И, в общем-то, остался в этой области, как я себя понимал и представлял, это было так. Даже когда то, что вы говорите, была политика, то, извините меня, тогда в руководстве тоже практически одни историки. А вообще, что меня выдвинули в депутат, я на второй или третий день узнал, я даже не знал об этом. То есть какой-то вот такой заинтересованности, чтобы я куда-то нацеленно шел, конечно, не было. Но принимал участие в форуме, да, и принимал участие в основном вот в полемические статьи на исторические темы. Очень многие были тогда мною написаны вот в ответ на всякие публикации в Грузии. Я был в самое сложное время, потом ушел вместе со всем парламентом, когда кончился первый срок. Научные труды, написанные Станиславом Лакоба, очень ценны. Это книги, монографии, учебники, статьи, посвященные истории, политике и культуре нашей страны и народов Кавказа. Многие из них пролили свет на исторические эпизоды Абхазии, которые пытались скрыть или исказить враги республики. В последнее время, знаете, у нас что пошло? Чем толще книга, тем почему-то считают, что это очень значительно. На самом деле, в принципе, даже небольшая статья, она может о многом, понимаете, сказать. Например, я, когда публиковал уже немало еще материалов в те годы, где можно было быстро, там, скажем, в газете публиковал. Старался какие-то новые материалы публиковать, неизвестные. Они остались. Во многих журналах публиковался тогда. Так что, где-то, я думаю, более 150 работ в общей сложности. В честь 70-летия Станислава Лакоба в Абиги была организована научная конференция под названием «Славный юбилей ученого и поэта». Она объединила коллег и друзей Станислава Засимовича. А Слава родился в день Советской армии. И он, как и многие другие, защищал свою родину не с автоматом в руках, а более серьезным оружием, своим интеллектом. Недавно мы издали историю Абхазии, в которой 27 лекций по истории Абхазии, естественно, лекция профессора Лакоба. Поздравления депутатов парламента и спикера Лаши Ашуба зачитал руководитель аппарата Народного собрания Вадим Бжания. Вы человек с активной гражданской позицией, патриот, преданный избранному делу, умеющий отстаивать интересы государства, стоите в ряду авторитетных политиков нашей республики и являетесь знаковой для страны личностью. Присущий вам масштабный уровень мышления, профессионализм, целеустремленность в научной, общественной и политической деятельности снискали вам заслуженное уважение не только на родине, но и за ее пределами. Исследовательская работа в Японии, чтение лекций в университетах Токио и Великобритании, участие в международных конференциях и переговорах. Биография Станислава Лакоба богата и разнообразна. Во всем мне хочется дойти до самой сути. В работе, в поисках пути, в сердечной смуте. И если к этим славным словам добавить еще и восточную мудрость, что у каждого своя правда, но истина всегда одна, то все сказанное с лихвой можно отнести к славе Лакоба. Еще одна грань личности Станислава Лакоба – литературно-поэтическая. Он член Союза писателей, лауреат премии имени Гулия. Одна из книг, которая по-особенному ему дорога – «Крылились дни в Сухум Кале». Одна из лучших книг Станислава Лакоба «Крылились дни в Сухум Кале»
стала своеобразной культурно-познавательной энциклопедией, открывающей малоизвестные страницы абхазо-русских творческих взаимосвязей. Я частенько заглядываю в нее, чтобы еще раз мысленно перенестись в диковинно-созидательную эпоху Сухумского ренессанса. 20-е и 30-е годы 20 века. Сегодня Станислав Лакоба продолжает трудиться на поприще науки. Своими знаниями щедро делится со студентами. Работаем с архивами, с материалами некоторыми, связанные с, кстати, Нестором Лакоба, с музеем. Вот. В ближайшей перспективе, конечно, хотелось бы, чтобы этот музей, который сегодня восстанавливается, чтобы мы как бы добрались до его открытия. Станислав Лакоба именно тот, кому удалось максимально использовать свои знания и интеллект во благо Родины. В свои 70 лет он полон сил и творческих планов. Исмагуланзе, Нарсоу Цулукия, Абхазское телевидение. Первый самолет Ан-2 вылетел в Псху, ознаменовав открытие авиасообщения с высокогорным селом. На борту рейса 11 пассажиров, в том числе и наша съемочная группа. Репортаж Шазины Ханагуа. Первый рейс легкого многоцелевого самолета Ан-2 в высокогорное село Псху – значимое событие. Псху – одно из самых труднодоступных сел Абхазии. Летом туда можно добраться на внедорожнике, но дорога закрывается с первыми снегопадами. Возобновление рейсов Ан-2 обеспечит бесперебойное авиасообщение и существенно сократит время в пути. На борту первого рейса 11 человек. Время в пути на Ан-2 до Псху составляет 25 минут. Полетов сюда не было 6 месяцев. Президент Абхазии Бадра Гунба на встрече с жителями Псху 13 июля поручил восстановить регулярное авиасообщение с селом и пообещал, что вопрос будет решен до сентября текущего года. Для бесперебойной работы маршрута Бадра Гунба распорядился отремонтировать 2 самолета Ан-2, отметив при этом, что государство изыщет для этого средства. Теперь жители смогут спокойно доставлять продукты и в первую очередь эвакуировать больных. Регулярность полетов Ан-2 в Псху будет зависеть от количества заявок и потребностей населения. Первый рейс местные восприняли радостно. Тем более, что для детей привезли несколько ящиков мороженого от первого заместителя руководителя администрации президента Российской Федерации Сергея Кириенко. Для нас сегодня очень радостная новость для всех сельчан, что наконец-то к нам прилетел Ан-2, возобновлено сообщение. Это немаловажно, потому что скоро у нас закроется перевал. Многие знают, что он рано закрывается, может и в октябре уже закрыться. И у нас доступ единственный остается только через авиасообщение к нам в село. И очень рады, что сделали. Приезжал президент, давал обещание, что все будет исправлено, что все сделают и что все возобновится. И с Божьей помощью все, так как он сказал, так и произошло. Спасибо большое и главе администрации Петру Дмитриевичу, и главе Сухумского района. За самолет большое спасибо. Очень важно было нам, чтобы были рейсы, чтобы мы могли летать в город, в случае чего, чтобы заказывали сюда домой. Радует и новая детская площадка. Ее возвели специалисты Управления капитального строительства по поручению президента Бадры Гунба. С такой просьбой жители обратились во время визита главы государства в село. Для строительства была выбрана и согласована наиболее удобная локация. Дошколят 15, а в начальной школе около 9 человек. Здесь они будут играть, развлекаться и проводить свободное время на свежем воздухе. Очень благодарны нашему президенту Бадре Гунба. По его поручению как раз-таки это была построена эта площадка. Деткам вообще это негде, развлечений таковых нет. И это, вот эта детская площадка, это будет для них это очень кстати. Площадка только что вот недавно ее сделали, поэтому сейчас еще пока цемент еще должен схватиться, и поэтому детей пока еще это ждем, когда можно будет это, с нетерпением ждем. Дети придут, конечно, вот в выходные как раз-таки хотели прийти. Хочу передать лично от себя благодарность Бадре Зурабовичу за то, что на нас наконец-то обратили внимание, начинаются уделять средства на облагорожение нашего села. Спасибо большое за детскую площадку в том числе. Я сама, как мама 2 детей, очень рада этому. Буду приходить туда, водить своих детей на площадку.
Также глава государства выделил сельчанам средства на новые крыши. Нам президент обещал, и президент сделал. Спасибо большое за выделенные крыши. Люди сейчас делают их, ремонтируют. Сколько семей? Я знаю, что многим семьям, там в районе 13-14 семей были обеспечены крышами, как и положено им было. Ну, по площади, которая была необходима, всем приходили, замеряли, сколько необходимо крыш, и выдали крыши. Люди счастливы, потому что у очень многих были просто накрыты баннерами дома, у кого дранка по старым технологиям была сделана. Работы по укреплению здания ПСХУ-ГЭС подошли к завершению. Кроме того, продолжается ремонт турбины. Для этих целей уже закуплено дополнительное оборудование. Параллельно ведутся реконструкция линии электропередачи 10 киловольт и ремонт подстанции. Полный комплекс модернизации электросетей в высокогорном селе ПСХУ планируется завершить до конца октября. Шазина Ханагу, Алхаз Псардия, Раму Камке, Абхазское телевидение. Аэропорт Сухум, возобновивший работу в мае этого года, получил разрешение на авиасообщение с российскими городами Уфой и Нальчиком, сообщил министр экономики Теймураз Миквабия. Обсуждаются вопросы увеличения количества рейсов по уже существующим направлениям и открытия новых направлений. Уфа-Нальчик получено разрешение на авиасообщение. Параллельно прорабатывается вопрос привлечения воздушных судов, обеспечения пассажиропотока, сказал Миквабия. Главный государственный праздник страны должен пройти на высоком организационном уровне. Президент провел совещание по подготовке к празднованию Дня Победы и независимости и Дня освобождения Сухума. 30 сентября после церемонии возложения цветов к мемориалу славы в Сухуме на улице Айт-Гылара состоится торжественное прохождение военнослужащих Министерства обороны и других силовых структур республики. Ко Дню Победы будет приурочено открытие восстановленного Центрального выставочного зала Союза художников Абхазии. На торжества 30 сентября планируется прибытие гостей из России, Южной Осетии и других стран. Как доложил президент мэр столицы Тимур Агрба, ко Дню освобождения Сухума 27 сентября также составлена праздничная программа. В ее реализации задействованы все службы и управления столицы. Ответственность за координацию работы ведомств, занятых в подготовке праздничных мероприятий, возлагается на вице-премьера Джансу Хананба. 26 сентября в Абхазии пройдет республиканский экологический субботник. Решение принято Кабмином республики. Акция приурочена ко Дню Победы и независимости. Распоряжение, подписанное премьер-министром Владимиром Делба, включает в себя закрепление территорий для уборки, обеспечение необходимой техники и контейнеров для сбора и вывоза мусора, организацию контроля за участием работников подведомственных учреждений. Администрация Сухума ведет ремонтные работы колоннады на набережной. Колоннада пострадала из-за упавшего дерева 20 сентября. По поручению главы Сухума Тимура Агрба специалисты управления городского хозяйства оперативно убрали ствол дерева, расчистили территорию от насосов и веток. Ремонт колоннады планируют завершить к концу месяца. В связи со стихийным бедствием была повреждена колоннада на набережной Махаджиров. Повреждение частичное. По поручению главы администрации мы должны будем восстановить поврежденный участок. Это именно карнизная часть, часть обрамления. В течение недели мы постараемся завершить все работы. И к дню празднования освобождения города и по Дню Победы будет восстановлено. Сейчас мы используем временные материалы. После провождения всех праздников мы уже будем восстанавливать в первозданном виде. Коммунальные службы столицы продолжают работу по устранению последствий ливня 20 сентября в усиленном режиме, сообщает пресс-служба столичной администрации.
Больше всего от стихий пострадали районы Турбазы и Синопа. В столице Тимур Агрба поручил домоуправам активнее работать на местах, взаимодействовать с гражданами, чтобы оперативно устранить последствия стихии. 25 сентября Министерство сельского хозяйства проведет встречу с фермерами и предпринимателями, занятыми в агропромышленном комплексе Абхазии. Встреча посвящается разработке и реализации мер государственной поддержки сельскохозяйственных производителей. Ее участники смогут получить ответы на актуальные вопросы, связанные с развитием агробизнеса в республике, сообщает пресс-служба Минсельхоза. Для уточнения места и времени проведения, а также для регистрации обращаться по телефону 767 77 67. Круглый стол, посвященный перспективам партнерства Союза женщин Абхазии и России, прошел в Сухуми. Такая встреча прошла впервые. Как отметили участницы встречи, абхазских и российских женщин объединяют общие ценности, которые важно сохранять и продвигать. В течение 2 дней представительницы Союза женщин Абхазии и России планируют проработать над перспективами сотрудничества. Это очень значимый и важный шаг для развития наших дружеских отношений. И мы имеем возможность не только говорить, а показывать, что мы действительно за сохранение духовных ценностей, семейных ценностей, культуры и традиции. А как вам известно, у нас многовековая культура, и мы, абхазы, имеем свою историю, очень важную и значимую историю, которую мы должны развивать, сохранять. Союз женщин России, с которыми мы выстроили маршрут по реализации ряда намеченных идей, которые опять-таки будут служить в копилку развития имиджа нашей страны и наших 2 дружественных стран. Для того, чтобы это мероприятие на столь высоком уровне, на государственном уровне образовалось, нас поддержал президент Республики Абхазия Бадыр Зуравович Кунба. Пользуясь случаем, выражаю ему глубокую благодарность и признательность. Меморандум о сотрудничестве и взаимодействии подписан между организацией «Добро.РФ» и Сухумским государственным колледжем. Как сообщает «Спутник Абхазия», в рамках соглашения планируется оказать поддержку колледжу в реализации программы обучения служения. Кроме того, по запросу колледжа будут проводиться образовательные лекции, мастер-классы и курсы для волонтерского движения. В Сухумской вспомогательной школе прошла презентация нового проекта по взаимодействию школьников с использованием очков виртуальной реальности. Ребята смогли пройтись по улицам Нижнего Новгорода, побывать в Нижегородском Кремле, увидеть набережную. А виртуальным гидом стал сам Александр Сергеевич Пушкин. По сухумским локациям школьников будет сопровождать Дермит Гулия. Проект реализуется в рамках дорожной карты сотрудничества между Сухумом и Нижним Новгородом. Собирали кропотливо материал про Нижний Новгород и про Сухум. Все для того, чтобы уроки сделать более интересными, чтобы дети могли узнавать не только про культуру, историю своего города, а еще узнать об истории другого города, города-побратима. Тем самым мы закладываем фундамент для будущих проектов совместных этих детей, да? Потому что мы видим, как у них глаза горят, когда они смотрят вот эти материалы, и они думают, как же здорово, как я хочу приехать, как я хочу делать что-то вместе с теми детьми. Вот все делается, по сути, для этого. 5-й фестиваль абхазской культуры «Апсне» прошел в саду Эрмитаж в Москве в минувшие выходные. В 16 локациях фестиваля проводились традиционные национальные игры, мастер-классы по стрельбе из лука и кавказской йоге, турниры по нардам, домино, мультимедиа с видеороликами о культуре Абхазии, лекции, виноделии и традиционной стрельбе.
Также была организована обширная концертная программа фестиваля, и о том, какие впечатления он оставил москвичей, в материале Ирины Аршба. Московская абхазская диаспора проводит фестиваль абхазской культуры уже в 5-й раз. И с каждым годом программа фестиваля становится все интереснее и насыщеннее. Тема фестиваля в этом году – Абхазия – перекресток культур. И действительно, сад «Эрмитаж», где проходило мероприятие, превратился в центр культурного диалога между Абхазией и Россией, демонстрируя все богатство абхазских традиций. Абхазия – это древняя страна. Это страна, которая формировалась как перекресток культуры. Это слоган нашего сегодняшнего фестиваля «Абхазия – перекресток культур». Тогда, когда еще с самых древнейших времен древние греки, римляне, потом османская культура влияние. И, конечно, последние 150-200 лет это мы живем вместе, вместе с российской культурой, советской культурой, которой мы жили в одной стране. Абхазия очень гостеприимная и такая страна, которая очень умеет дружить, очень умеет радостно принимать гостей. Приветственное письмо участникам и гостям фестиваля президента Абхазии Бадры Гунба зачитал вице-президент Беслан Бегвава. Уважаемые соотечественники, дорогие друзья, вчера в Абхазии произошла трагедия. Как вы знаете, наша страна потеряла государственного и политического деятеля, как правильно отметил Беслан Родионович. В связи с этим президент Абхазии Бадра Гумба отменил свой визит в Москву. Разрешите от его имени зачитать поздравления. Искренне приветствую всех участников и гостей юбилейного 5-го фестиваля абхазской культуры «Апсны». Этот праздник – важное событие, которое с каждым годом приобретает все более значимое для укрепления связей между Абхазией и Россией. Тема нынешнего фестиваля «Абхазия – перекресток культур» как нельзя лучше отражает дух нашей страны. На протяжении веков Абхазия была местом встречи народов, идей и традиций, сохраняя свою самобытность и одновременно обогащаясь опытом разных культур. Фестиваль «Апсны» – это не только встреча друзей, но и прекрасная возможность для популяризации Абхазии. Благодаря ему все больше людей узнают о нашей стране, ее самобытной культуре, древних традициях. В то же время фестиваль дает возможность познакомиться и с сегодняшней Абхазией, с тем, что делается для развития страны, укрепления ее государственности. Отдельную благодарность в своем письме Бадра Гунба выразил председатель управления Московской абхазской диаспоры Беслану Агрба. Глава государства отметил его личную заслугу в организации этого праздника. Особые слова благодарности хочу адресовать абхазской диаспоре в Москве. Вы никогда не теряете связи с Родиной, вносите весомый вклад в ее развитие. В то же время абхазы – неотъемлемая часть многонациональной и богатой культуры Москвы, где в мире и согласии живут представители самых разных народов. Сегодня, когда между Абхазией и Россией крепнут узы дружбы и сотрудничества, такие культурные встречи приобретают особую ценность. Различные мероприятия были организованы в 16 локациях. Традиционные национальные игры, мастер-классы по стрельбе из лука и кавказской йоге, турниры по нардам и домино, мультимедиа с видеороликами о культуре и ремеслах Абхазии, лекции о виноделии и традиционной стрельбе. Посетители фестиваля также могли познакомиться с абхазской кухней на гастрономической площадке, организованной сетью ресторанов Ача-Чача. Да, теплая, да, уютная, вкусная, вот, но со специями, да, то есть с частичкой пряностей, вот, что тоже как бы, является таким отражением, да, вкусно теплой абхазской. Ой, сегодня здесь прямо вручную, прям при нас лепят пироги, хинкали. И сегодня мы пробовали пироги с сыром, с мясом, очень вкусно. Так или иначе культура проникает, наши граждане ездят туда отдыхать сейчас часто, да, там, и здесь живет очень много представителей, да, там тоже абхазской национальности. И вот просто культурное проникновение друг в друга, мне кажется, это здорово, когда дружат там республики, страны и так далее. У Абхазии просто сама по себе очень яркая культура, то есть им есть что показать.
да, то есть у них и танцы, у них одежда, у них еда, у них язык, у них вот певцы сегодня становятся популярными, да, то есть им реально есть чем похвастаться, и мне кажется, здорово, что они сделали такой большой, как бы, для нас праздник. Я была здесь ранее, и мне кажется, что с каждым годом программа все более насыщенная, что очень сильно радует. Слава богу, сегодня погодные условия нам в этом помогли, и сегодня нет дождя, поэтому я надеюсь, что день только будет набираться народу, и день будет дальше еще ярче. В картинной галерее Шазина Галерии были развернуты две экспозиции. Одна посвящена памяти основательницы галереи Шазины Агрба, на второй были представлены работы из двух частных сухумских галерей. На фестивале также были выставлены бюсты известных абхазских писателей Дмитрия Гулия, Баграта Шенкуба, Фазиля Искандера. Именно через такие мероприятия как раз таки и налаживаются отношения. Все-таки культура, мне кажется, тоже основа суверенитета всех стран, и через культуру, через взаимодействие русской культуры и абхазской культуры, тем более на Абхазию оказывает большое влияние, положительная как бы русская культура. Мы во многом переплетены, есть очень много известных писателей, которые писали, вернее, на русском языке об Абхазии. Как раз таки именно такие люди являются проводниками и мостами между нашими странами. Организаторы фестиваля продумали программу и для детей. Им читали сказки, а Русский театр драмы имени Фазиля Искандера показал спектакль «Земляника». Посетителей фестиваля ждала обширная концертная программа. Волшебный голос народной артистки Абхазии Алисы Гицба, Государственный оркестр народных инструментов имени Утара Хунцария, трио Янай, Одиссей Аджинджел, Александр Шоуа, танцевальные коллективы Амцебс и Асса, а также другие молодые талантливые абхазские исполнители приковывали внимание публики, не отпуская их до позднего вечера. Музыка – это язык, который не нуждается в переводе. Конечно, в национальной музыке существует особый колорит. Как бы мы всегда понимаем, что народная песня – это душа народа, который исполняет эту песню. В данном случае я считаю, что классическая музыка – это тоже она не просто так возникла, она идет как раз от истоков, от основы. А основа – это народное творчество. Поэтому я, став классической певицей, оперной певицей, не теряю связи со своей родиной. Я всегда представляю родину, где бы я ни была, потому что я являюсь народной артисткой Абхазии, заслуженной артисткой России. Вот, поэтому это уже само по себе получается диалог культур. В этом году фестиваль был приурочен к двум значимым датам – 32-й годовщине победы в Отечественной войне народа Абхазии и 17-летию признания независимости Республики Российской Федерации. Он стал не только праздником, но и площадкой для диалога о будущем культурного взаимодействия, укрепляя добрососедские отношения между союзническими странами. Ирина Аршба, Саид Агухава, Абхазское телевидение. Абхазский государственный драматический театр объявляет о наборе абитуриентов для целевого обучения в театральный вуз России по специальности «Актер театра и кино». Отбор состоится 28 сентября в 11 часов в здании Абхазского театра. Знание абхазского языка обязательно. Все подробности об условиях отбора можно узнать по телефонам 775 63 63 991 и 93 00. А сейчас расскажем о погоде в ближайшие сутки. Во вторник, 23 сентября, в Абхазии ожидается преимущественно ясная погода без осадков. Температура воздуха ночью плюс 11-16, днем плюс 22-27 градусов. Температура морской воды плюс 23. На этом наш выпуск подошел к концу. Всего вам доброго. До встречи в эфире.